Йоги на місці. Тоже є надежда, що од них щось відвалюється І через пірсик під низ проваливається. Так, доброго ранку. Не видержав я. Думав не ніряти, а потім думаю, а що не ніряти. Я знаю, що часа два я видержу, не ніряти, а потім кажу, що ти що дурний, чи щось В Взагалі, приїхав я на городський пляжик. Сюди вже. <гад> Бо така погода гидка. Вітер такий непонятний паривистий. Передіватися буде фігово. Хоча тепла, ну воздух все теплий. Об'являють похолодання. чуть ли не здійсняємо. Це хана. Що за фігня? Це точно мене все вже повела на городі, треба буде укривати. Новин ніяких немає. Вчора все показав. Було тільки срібло, на жаль. Ну я уверен, що на тарзанці я б щось знайшов. Бо там вроді як глибина. Там вроді як глибина. І за этого есть надежда, что там никого не было. Так как эти пляжи тоже никто не обслуговывал, не обслуговывал никто там не лазил. Там можно будет, хлопцы, как уменьшится уровень, он уменьшится где-то раза в два, вода упадет. Вот там можно будет даже, наверное, со скубом походить. Хотя течение, блин, лютое. Ну, я скажу там... Есть еще знахидки, это просто тонкая нить между камнями горячими и железом, вот эти знахидки. И кое-где я даже так вот думаю, ну нету сигналов, думаю такой получерный, полуцветной раз-раз этот цветняк на глубине. То есть по факту пляже надо выкопать все и металл тоже. И тади, тади, наверное, можно будет тут, вот, когда мы катушкой машешь и ничего на яких сигналов вообще, и тади, может быть уже пляж выбитый. Вот. И там можно только мощнее металлоискателям, глубже. Но опять, вся почти монета украинская, ребята. Так что слой советский я так и не достал. Вин замытый. Вин там песком, походу. Я, я думаю, там глубина была у речки раньше велик. Откуда столько песка взялось, я не знаю. Скорее всего, где-то что-то рыли. И вот это оно несло, и речку за, замыло так хорошо, что, ну, или фиг его знает. Кофейня, песок все скрыл. Если песка там не было, ой, то да там я я я я не знаю, я 100 метров за день не проходил бы речки. Вот так вот бы я шел, потому что если по всему руслу, так как вот там кусочек, я ж скажу, метра два под каким-то берегом, где течения сильнее и цей песок смывает, и там вот камушки, ракушки, древлятина, и там может быть что-то древнее. Или с берега просто выпадает. Возможно, глубина на самом деле намного глубже, а из берега выпадаю Ну, короче, не важно. В общем, сейчас плывем туда, шугать наших э, моржей. Блин, сегодня старенькие моржи вообще не интересно. То как молоденьким такие. О, хорошо, есть на что и подавиться В общем, вот эта кофейня. Не знаю, сейчас буду спином беля мостика. Там опоры фонят сильно. Возможно, спином я что-то где-то черные сигналы поубираю. Под мостик залезу. Ну, такие вот. И там есть гряда. В общем, там вот, на том пляже, на Великом, где заканчивается песок и начинается выходить в глубину. Вот цей промежуток до глубины. Глубина уже темная, нема водоросли, а он зарастает. И каждый год он так зарастает, что там ну, вообще и металлоискателем не махнешь. Его сейчас по весне только можно и полазить туда с Деусом. Попробовать с Деусом полазить. Ну, пока я, честно говоря, по программам по, всем, по по, частотам не увидел ну, никакого плюса вообще абсолютно. Единственный плюс по глубине. Глубже БР. Ну, в основном крупные сигналы. Мелкие, наверное, как бы с УРАИКСом они на, не наравне были. Мелкі сигнали. Таке мені відчуття. Що, що, що той, що той. А по крупняку, так, да, монета, кольцо там, що то велике, він гребе зараза. Я ж кажу, бувають сигнали, такі, що я в піске, машу, машу, моє крило вже відпадає. А я туди ну, по уже вже за рука забирається. А нема. Блин, а там банка. Я знаю, що це або банка пивна, або банка концерна, Так може грати, або кусок здорового железа. выкопать невозможно, потому что песок якость со стечения идей и сразу все это дело бульк буквально за секунды даже не за минуту, за секунды и все замули и как будто вообще ямы не было В общем, вот такая ерунда. Так показать, что вам показать. Ага, я вам покажу сейчас, как я решил. Не хочу пол показать, бо він грязный, тут страшный. Как я решил проблему с моим размером. Ноги. Ось, вот так. Просто нафиг розрізав, Це якобы 47-й, но винн нифига. Китайцы в 47-й другой. В общем, вот так вот зробил и все. И нафиг. Я буду купувати, там шукать, что-то задобався. Мне просто этих тапок уже, блин, три пары. И все мали. Получается. Так все, Йоги вроде как замерзли, сейчас, наверное, пидуть, або купаться, что-то, и в полотенцах, наверное, там голожут. А мы собираемся и булькаем, короче. Что-то найду, так найду, не найду, так не найду. Покажу, что я не нашел, и все, короче. Ну такие ролики, ребята, такие ролики. Не знаю, там да я был уже как-то не так весело, не так весело. Обзор шмурдяка. Один он ползает, шмурдяк. Так, вчера забыл пылку вам показать. Я нашел я пылку. Вот такую В общем, за каменюку сегодня взял Магнитится Тоже будем Тренироваться и отстраиваться От каменюк пробовать и от пробок Пробки 60, блин, народ Фигово Так, сегодняшняя знаки конечно, вот это наверное, самая тяжелая Я не знаю, сколько Ну, такая, килограмм 78 наверное Крепкая Что ты? Ты шмурди понакидал, да? Так, вот так по рыбалке сегодня. Там кое-что есть, что есть важить. Хоть что-то уже хорошо. Такое и количество шмурди, пив айфона. Ну, пив айфона. Да? Вот вот спелая вишня, кость, жевалка. Так, да что такое? Вот такая машинка прикольная. Динозавр. Ну, вот без будки не может. Давай гуляй трошки, побегай. Вот можешь... Да? Вообще не можем самостоятельно. вот, что еще интересного, не знаю. Машинка. Солдатики. Всякого якого. Рыбалки богато, дуже богато. Там, блин, эти рыбаки, конечно, Не, не відходять від того пірса, кидають і кидають. Оце щось таке непонятне, то ли клапани якісь. Хтось забросив. І заколочка, курилка. Ну, в общем-таке, нормально, нормально сьогодні. непогано, я вважаю. Хоча, чесно, вже в кінці непогано стало, до того було тільки шморт. Ось таке Ну? чтобы кончилась вина. И зарыгать. Итоги. Короче, Мейский пляж номер два. Хотя я все объединил в один комплекс, так сказать. Тут богато <coughs> пляжиков. Ну, в общем, тут побулькал, тут побулькал, тут побулькал. И еще там в одном месте. <coughs> Кое-что набулькал. Кое-что набулькал. В общем, из текового ничего цикавого. Ну, на воде я мою На вазе не никаких не никаких этих. Багато народу уже на меня дивляться, так. Я почаще винирю, чтобы они не вызвали кое-кого. Так, что я оставил? Оставил часики. Часики. QQ Sport. Я не знаю, там резистент а они. Ага, резистент. Ну, почему-то запотели изнутри. Ну, видно, они такие слабенькие. В общем, два лупы из река. Залишил, чтобы чистить. Резинок набрав на гирлянду. Падракошки, хлопці, Хлопцы, нема тут нигде ничего. Нияких штампов. Нигде. Нема. Обдивлявся я. Палец опять гахнул. Вчера правую руку, сегодня левую. Ну, я борщики роблю, Так що Нема. Обычная бежуха, латунька. Ничего там особенного. Вот. Так, по монете 40 штук. Ровно украинской по-моему, 7 советиков. И одна заморская 20 центов. 20 центов. Ну, все в чистку пойдет. Так, по рыбалке вот так вот. Ну, и тут вот так вот. Я его не перебрал, бо оно с плетенкой. Я хапанул плетенки, там намотал. И оно все сплуталось вообще в хана. Его надо ли плетенку резать, или выпутывать. Ну, в общем, времени надо. А его нема. Еще надо борщ готувать, плов. Вот такая шляпа часто попадается, не знаю что, но такие как от змейки, наверное, замочек, ну часто попадается, наверное, все остальные сгнивают, а где же? а эта штука остается, такие браслеты, сгнивший болтик, такие как с нержавейки, могло на этом коп и залишиться, болт найти называется, так, вот такой смайлик прикольный, на ключики, она ну, все работает, в принципе. Так, браслетик вот такие, вроде как так холодненький, как начи каменючки какие-то. Может, вот то а пластик, а это может и каменючки. Фиг, как определить. Ну, тяжеленькая, тяжеленькая, не пластик, точно. Потом вот такая бижушная сережка. Такая бежушка какая-то, браслетик, не браслетик, не знаю, что оно было. Такие у он, нас тут на тут нахимичено замочек. Ну, без этих самых. Кусочек вот такой штучки нашел. Непонятно. Но не воно. Потому на срезе видно, он не воно. Так, далее нашел вот такую сережку серебришка. Тут есть надпись. В общем, надо в макро. И колечко рыжая, стопудово, пробы дивился, 580 там третья, украинская, ну в общем нормально. И камушек неизвестный может даже и он. Вот такая вот фигня. В общем сейчас зважим и в макро я вам попробую, под, что тут написано. Я сам не дивился, дуже мелко. Так, кто тут у нас? Срибло, 0,97. Рыжик. О, 1,2 это уже хорошо. 1, 1. Блин, падает, падает. Худеет. А может высыхает. В общем, вот такие рыжик. Колечко маленькое. Очень порадовало, уже пересохло везде все. Не попадается. Думаю, это что такое. Чешо у меня земной что-нибудь, с прибором. Думаю, уже ж, блин, настройки там, химичу, перехимичу Такую фольгички. Вообще там уже такие капелюшечки нахожу из фольги блин ну то есть именно на пляже буксую все вот это единственная проблема у меня вот эта штука она может от нее отстраиваться и как бы я не вижу и на грунт немножко чернит тоже непонятно чтобы именно быть уверенным что точно цветной или черный сигнал вот это тонкая грань а там чернины просто вы даже не представляете пердит все там вот так и вот это, если где-то между чердинками цветнячок, тогда я его точно вытяну, блин, или буду копать. И дно очень-очень такое, глина, там прямо она какая-то белая такая, чудная, и твердая, короче, вообще жесткое дно. Ненавижу я именно это место из-за дна. Там можно что-то найти, но дно, когда начинаешь цель какую-то буксовать, всегда вот берем, я беру свою эту шкрябалку и погнал лупашить, даже там и вымывать бесполезно. Якщо в берегах, то да, на пляжі, так, да, там пісочок. А ото посередині, все, там глина Що Чого такий ґрунт, я не знаю. Тому що таке відчуття, що нижче глини, там, вроді як опять пісок починає. Якщо сильно за заглубитися. Так що, от такий денечек. Ага, так, зараз переходимо в макро і подивимося, що там нарисовано. Так, в макро, колечко поближе. Пробочки там, терпир. Какой Не знаю. Пока брюликов получается не на находу. Ну, их даже никто. Так, Сильвер Star. 92, 9.2. 5, Непонятно, что. Place remmit me. Please remind me. Пожалуйста, reming. что remment me. Подари меня. Полюби меня. Короче, какая-то шляпа. Так, а что такое? А, тут теж якийсь брюлик, де торчить. Ну і в общем, и тут от, ще проба є. Тут... Там ударі, нам бачите, от, є проба. вот такое сердечко. А такий коп. Нормально. Нормально выходные. З рыжиком вже год. Уже год, Куди їхати далі, я, чесно, не знаю взагалі. можно по старине больше в уклон пойти можно в сторону к современных пляжей где-то шукать ну типа такого ну не, непонятно ну по-любому -по будем съездить пока есть у нас такая возможность так скажем пока нас еще за жопу не взяли мы будем ездить все всем до зустречи в каком-то болоте